Доброго вам всем дня! Я рад приветствовать вас на канале «По секрету всему свету». Сегодня я вам расскажу о старинном мощном средстве, которое быстро избавит от кашля, астмы, бронхита и очистит легкие от мокроты. Это рецепт наших бабушек, но он и сейчас доказывает свою силу. Все, кто пробовал это средство, соглашаются с тем, что наши бабушки и дедушки были правы. Это средство имеет отличную целебную силу. Итак, рецепт. Необходимо взять 500 грамм красного лука, 500 грамм коричневого сахара, 2 средних лимона, 1,5 литра воды и 200 грамм натурального меда. Приготовление. Возьмите кастрюлю, нагрейте коричневый сахар на среднем огне, постоянно помешивая до золотистого цвета. Затем добавьте нарезанный лук, нагрейте его в течение нескольких минут и добавьте воду. Кипятите смесь на среднем огне до тех пор, пока вода не уменьшится до 1/3. Охладите, добавьте мед и лимонный сок в смесь и хорошо перемешайте. Дайте жидкости настояться ночь, утром процедите, перелейте в стеклянную банку, закройте и храните в холодильнике. Употребление. Принимать 1 столовую ложку перед каждым приемом пищи. Предварительно нагреть до комнатной температуры. После того, как вы закончите прием, рекомендуется приготовить еще 1 порцию. Повторяйте лечение до тех пор, пока воспаление полностью не излечится. Цените каждый миг своей жизни, чаще улыбайтесь, будьте здоровы, красивы, успешны и счастливы. Смотрите и подписывайтесь на наш канал. И до новых встреч на канале «По секрету всему свету».